У великому сімействі аеробіки. У степі використовуються ті ж вправи, що і в класичній гімнастиці. Всі вони направлені на тренування м'язів серця на вироблення кращої координації рухів. Отже, давайте спробуємо. Здравствуйте, меня зовут Алена. Сьогодні ми з вами будемо займатися степ аеробіка. І так почнем з розмінки. Далее марш назад. Оп. Последний. Сошли. Хорошо, теперь с вами свяжем это все вместе. Марш. Два. И три. Четыре. Сошли. Еще раз медленно. Правая ножка на степ. Раз. Левое колено. Два. Три. Четыре. Сошли. Хорошо. Попробуем это все соединить. Пять. Шесть. Семь. И раз. Мах. И колено. Оп, оп. Оп. Еще раз. Колено. Хорошо. С правой ножки делаем приставной на степ. Пять, шесть, семь и. Оп, Пять, шесть, семь и колено приставной. Хорошо, еще раз. Пять, шесть, семь и приставной. Erra, torres, pé, cheio, С самого начала соединяем медленно. Три, четыре. Раз, два, три, четыре. Мах. Колено. Приставной. Раз, два. Бейсик. Прыжочки. Раз, два, три, четыре. Хорошо. Еще раз соединим с самого начала. Приготовились. Пять. и сошли хорошо с правой ножки делаем мамба 5 6 7 и левая ножка на месте правая вперед назад 4 3 2 и делаем мамба на Добавляем ручки. И чередуем. Белая мамба на степ и мамба на угол. Еще. На степ. На угол. Последний. Хорошо, марш. Теперь мы все это соединим с самого начала медленно. прыжочки. Зашли. Мамба. И остались. Хорошо. Правая ножка на степ. Раз. Левая. Два. И сходим. Три. Четыре. Хорошо. Соединим медленно под музыку. Три. Четыре. Раз. Два. Три. Четыре. Мах. Мах. Колено приставной бейсик, прыжочки, Сашли, мамба, на угол, правая на степ, раз, два, три, четыре. Хорошо, то же самое с вами сделаем под музыку.